<laughs> это единственное, что там есть. Значит, понимаете, а здесь ничего нету. То есть поэтому это абсолютно соединение природных элементов, которые, так сказать, само собой будут э, реагировать. А у некоторых, наоборот, он ледяным становится. Ледяным становится, серьезно. Ледяным. Это Нет, это все, все хорошо. Он абсолютно адекватный. То, что он делает, это нужно. Он должен быть горячим. То есть он надо, он должен быть получится. Это. это хорошо, если он да? А? становится это соответствует ему состоянию в данный момент поверьте мне это температура да. падает температура падает если, если это поднимается это тоже нужно значит в этот момент он, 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 а работает? он, а он, а он работает а да. если бы вчера человек держал еще без значения вот все ровно держал есть толчок как он на нее заточнил смутил он был в таком состоянии ну просто видимо у нее это самое а с а чем было? Без, без ведра держала просто? Да. Ну, вот, Демонстрационный образец. Да, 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 само да, да, Самое да, элементарное да. самолучшее. Да. Вот, Но ну, всегда есть процент людей, которые реагируют не адекватно. Ну, а может, для них самих это тоже неожиданно. ожидает. А? А да. У него да. с ядром было. Только единственное, что он был не умеем... А, ну здесь может быть индивидуальная реакция, но там ничего страшного с ней опять-таки не произошло. Легкое головокружение. — Скажите, пожалуйста, а может он оказать какое-то положительное я имею в виду влияние на репродуктивный процесс? Несомненно. Несомненно, да. Несомненно, не в рекламных целях я это говорю. Действительно, поймите. Организация. Взаимодействие сотрудничество системы организма она выстраивает э, такой кон коннект, э, который будет способствовать реализации реализации э, соответствующей человеческой природе репродуктивной функции сочетание с марок. да, но все ну, тем более да, но всегда нужно понимать, кто э, там э, виноват это я вам уже говорю как человек который имел непосредственное отношение к репродуктивным функциям В смысле реализации проекта марбаты маритон в первую очередь ну что же потому что если там все нормально а детей не значит ненормально вы знаете по-разному бывает я думаю что однозначно будет способ я скажу так. Сальватор активизирует вашу мотивацию на то, чтобы совершать правильные действия, для того, чтобы с этим весом. Мы с вами зачастую с этим лишним весом хотим бороться, но и не хотим. Понимаете, да? Вот. А организуя биоуправление, я неоднократно говорил со стороны центральной нервной системы периферии через периферическую конечно, он будет способствовать обменным процессам, которые, несомненно, будут влиять э, и, и на эндокринопатию, и на состояние организма, и на водно-солевой баланс, и обмен в организме. Я думаю, что, конечно, это будет А если вот он рядом будет лежать, ты не будешь удержать вот так, он воздействует, да. Будет, да, да потому что вы, раз... знаете, вы знаете, вы знаете о нем, вы знаете, не а просто, вы а, а если о нем просто не думать, а так вот он будет лежать, а ты будешь будет сам. Я говорю, если о нем не думать, то он Не, думает, он не будет. обязательно о нем думать, он все равно будет. не, он не, не в сальватор, лучше в сальватор. А? а что может помешать применению, его эффективному применению? Ну, уже поля какие-то, электромагнитные. Да, вот электрички, может, холодильник, где И, хранить? Ничего. Абсолютно. Ничего. Вот. Вы мне задавали вопрос по поводу э, энергетического удара. А, да? Да. Вот. Интересный вопрос был по поводу, значит, как реагирует э, э, Сальватор на энергетический удар. Я ответил, да, так же, как кастрюля на гипноз. В этом и сила, сальватора. Что вот здесь все прекратится. Понимаете? Вот здесь и вот здесь все прекратится. И я достаточно сегодня вот, объяснил. Это интересная тема, на самом деле. Олег если всегда... ты, например, полгода пользуешься сальватором, ну, как бы работаешь с сальватором, а потом ну, потерял человек. Не... Новый берешь? Я... Работаешь? Ну, вот. ну, да, придется. Нет, ну я понимаю, а как бы с тем уже с... А с... С... Я я все. Ну, все забыли. Связь, с Никакой нет, все забыли. И и его а тема нет, была нет, на самом деле. А кто-то это... найдет и начнет читать протокол. Еще и протокол найдет. Но Нормально, еще есть, Значит, что он есть на следующий. Ну, к примеру, в региона, один потерял, другой нашел протокол. И вот есть. здесь важным моментом является, знаете, какой момент? А, Знание человека о том, что это чей вот, Это колоссальное значение колоссально. А, а если не знать, что чей то взяли и продали новенького? Сами попользовались, потом продали. Да, да при чем таком. тут мы нашли? Мы говорим о людях. Мы найдем, и отдадим. Не на самом деле. На самом не деле это вопрос нет, существенный. Что вы возмущаетесь? Дайте а я оплату. вам объясню. Да. Ничего хорошего для человека, который, который, продал. который продал, не будет. Это вот за это надо собой... сказать. Да, угу. Начнут свои согласен, продавать, особенно да. если когда нет, а свой есть, а деньги да. многие это, любят это больше. Это получилось очень серьезное последствие для его сознания. Потому что вот, я привожу опять-таки в пример продается. этот э, фильм Изгой с Тома Хэнсом, когда для него была величайшая трагедия. Он-то он, он может быть и продаст, а потом это начнет к нему Короче, возвращаться за... ощущение потери. Вот все что я вам хочу сказать. Формируется модуль обладания. Я не зря упомянул о том, что со временем, и причем очень быстро, этот предмет приобретает личностную информационную ценность Разложение для вас конкретно. Да. Получается одно целое. Да. Да. Вы срастаетесь с ним, угу. и при, вот это вот акт продажи угу. сам по себе акт, продажи, это все равно, что придает другу. Но на Или свой меч влияния. Да, да, Тому не это. повредит никак? Нет, нет не это, я думаю, что, не что не другому... Не... Нет, повредит. Господи, повредит. Повредит, потому что другой человек-то будет знать, что он купил. Но видите, весь вопрос в том, конечно, это безлимитная штука, что он знает, тот человек, что этот человек пользовался вот. не знает, Не знает. Продавать, дарить, передавать по наследству нельзя.

Я уже сказал, что впереди паровоза сейчас пока, да, ну, под давлением общественности. Поэтому, значит, сейчас мы что-то придумаем в ближайшие дни, сегодня у вот будем Мы хотели ну, там ставить что-то вроде лазерной такой гравировочки. Номерах номера ставить, понимаете? Вот, ну вот сейчас что-то придумаем. Возможно, ну, мы сможем потом каким-то образом их запаковать, вот, личные, да, ваши передать и поставить. Мы сейчас думаем. Если... А можно, сейчас... Нас, например, она... вот на данный момент сейчас нет этой группировки, да? Просто инициалы каждого человека. Можно, запросто, поставьте свои инициалы и не. Можно... И...

Ну, какая-то ситуация, он его потерял. Как э, самочувствие самого человека? Не будет ли у него какой-то дискомфорт? Нет, Нет, вам нужно будет купить и приобрести новый. Я а, думаю, да. думаю, что дискомфорт будет в любом случае. Он будет проявляться, да

как а Нет. не будет. Нет. Нет. это как-то не знаю. С другими продуктами компании он работает. Эй, и... И, и, кстати, в частности с ЭПС. Мы уже, уже говорили а, да, об этом. Мы уже говорили об этом. Даже как он работает со всем остальным. Да. Это глобальный продукт. И он уживается со всеми продуктами, которые не противоречат, не отношения да, человека да, с миром. Да, да. да. Конечно, как он может вступать в противоречие с или с другими продуктовыми компаниями, если они помогают человеку? Цель одна. Да, цель, цель, цель одна. Средства, объемы влияния, объекты влияния разного. Цель Улучшение качества жизни человека. А? Да, пожалуйста почти уже заканчиваю второй стакан, да? а, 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 а первого у меня остается много-много. Вот когда я не ставим лишнего второго? Как я могу использовать? Так, Этот, еще первый. раз. Значит, вы закончили почти второй. Да. И дальше? Какого? И а, 20. Ну, э, э, на полстакана, где-то как называется? Как называется? Как называется? Первый, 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 первый. Где две бутылки? Вот да. у меня почти закончилась вторая да? А первая, где надо просто полосков она, она у меня не доказана у меня там еще очень много раз, нет, а это знаете что? Это так со мной было, я утром и вечером это принимала ну, в пятнадцать. А там же только утром надо это принимать. Я когда вижу, что оно уменьшается, я давай читать внимательно. Оказывается, а надо только утром. А полоскать... ну, это же не существенно. Положите дальше. Ну, да. мужчина а, а, он говорит, так хорошо мне. так